что обсудим. У вас со звуком проблемы, интернет рвет. Что обсудим? Историю, конечно. Историю? Да. О, это интересно. Давайте. Какую книжечку вы по истории последнюю читали, кроме учебника и художественной? Попробуем от этого стартануть. А, не, никакую. Никакую. Тогда у вас какие-то вопросы по истории есть. Ну, надо придумать вопрос. Это не просто задавать Придумайте. вопросы. Это, да? Вот с этим согласен. Да, какой, не просто. какой период вас интересует? Какой? История Европы 20 века, история России, история Украины. Угу. Хочу купить, знаете, монету украинского государства. А какой посоветуете период? Период? Пожалуйста. 1917-1921 год. Ну, это не серьезный период. Ну, для вас, может Я быть, и не серьезный. А что за монеты были? Карбованцы, гривны? Или там? и карбованцы, и гривны, смотря какое правительство было. Либо Центральная Рада, либо Гетьман Скоропадский. А Скоропадский, а, это когда немцы были в Киеве, да? Да, когда немцы были в Киеве, да. Когда немцы ну, были в, в Обскове, да, в Ревеле, не в Нарве в это время были немцы, в то же время. Да. Такое бывает. Да. Почему-то украинское государство всегда появляется, когда кто-то, чужой, заходит. А, вы большой специалист в истории украинского государства. Я Нет, сразу понял. Не Нет, перехожу. это не был вопрос. Это было утверждение. Вы как ну, бы. По полу, ну, вы же вопрос задаете. Ну, я да, вы ответили. Теперь у вас есть вопрос? Да какую книжечку вы читали по истории Украины, раз вы уверенно уже утверждаете? Нет, я нет, вопрос я уже ответил, задаю. Подождите по истории, раз вы утверждаете, что украинское государство появлялось только тогда, когда -то здесь были какие-то представители других государств, какую же вы книжечку по истории Украины читали, чтобы сделать такой шикарный вывод? Я знаете такой телеканал BBC? Не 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 книжечку не знаю телеканал BBC. Я книжечку спрашиваю. Книжечку не читал. Ага, я понял. Так я тоже. Смотрите, как интересно получается. Когда появились норманы на вашей территории, у вас появилось государство. Когда пришли немцы на вашу территорию, у вас тоже появилось государство. Екатерина вторая немка. Да Екатерина это было же государство. Какое государство было до Екатерины? А ну-ка, расскажите. Вот Историю Российская своего империя. государства. Когда появилась Российская империя? Не подскажете? Сейчас скажу. Ну, Где-то Петр, наверное, в 1700. Сейчас скажу, в каком году объявил империю. Вся mm -hmm. императором. Ну, это mm -hmm. Петр, да. Mm -hmm. uh, а до Петра, как Петр ваше государство называлось? А до Петра, как называлось ваше государство? А... Московское, это русское царство? Русское, московское или русское? Нет, там было княжество московское. Я а московское, было, да, да. уже царство титул, давно знаете, было. Знаете, как он звучал? Царство помню, уже давно как было. Как звали? Ну какой? Какой? Царство какой титул? уже да, давно было. Был. Был титул и название царь, да, государства да, ⁇ это разные вещи. Например, у а Мазепы вот титул, был титул, что он граф, князь там мальтийский и так дальше. И что, он Мальтой Но... управлял? Нет, дело ну, не в нет, этом. Нет, вот дело в этом, титул, титул что титул князя, и было. название разные вещи. А что? Ну, говорю, Россия называлась. А, Россия, Россия называлась. А вы можете какую-нибудь mm -hmm. монету показать до Петра Первого, где бы было бы написано Россия? Что было написано? Я не знаю. Там, я я думаю, у вас знаете, спрашиваю. Был... Если ваше государство да, называлось что русским оно? и мы начали нашу беседу с монет, я бы попросил вас показать э, монету русского государства, где бы было написано "Русское государство". Есть такое? Ну, там, а что там печатал? Наверное, на монету, нету. Я, я, я не понял. Помню. А что? Видите, как да, ну, интересно, я вы в истории монеты. Украины так хорошо а вы мне монету можете показать? Какую? А вы мне монету можете показать О, Я вам могу показать боны. То есть э, деньги э, бумажные. Монеты ходили тоже бумажные. Показать. Сейчас. Гроши украинской державы. Вот, открываем. И вот смотрите, если вам будет видно. Смотрите, вон. С тризубами и так дальше. Смотрите, сколько разных вариантов. А, на рубли похожи. А, эти, не нет. знаю, на что он вам похоже. На рубли но похожи. смотрите, я вам могу показать украинские гривни, гривни и карбованцы. Покажите Фабрики мне, раз, покажите, фабрика, я фабрика, понял, квотажа, фабрика наверное. была немецкая, фабрика была советская, российская. Покажите какие-нибудь деньги, где было бы написано русские там, рубли какие-то до Петра Первого. Ну я же вам показал, покажите монеты, теперь монеты, вы. Бихили. Покажите теперь вы какие-нибудь деньги, где было бы написано русское государство до Петра Первого. Вы же сказали, что оно называлось русское государство. Gadget. То есть не покажете, будете языком и дальше что-то рассказывать. Я понял. У вас еще какой-то вопрос mm. по истории uh -huh. есть? Буду. Не знаю, еще что показать. Еще не, бы, вы и так не показали ни по одной истории. монеты, где бы написано «Русское царство». Я как вам ну, ну в следующий у меня вопрос. Нету этого, ну, нету, у меня конечно. Царство. Вот у меня есть, а у вас ну, нету. Оно же бывает так всегда. Ну, у вас, вы, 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 вы на компьютере сидите, а я по телефону. Ну, естественно. Конечно. Так надо быть готовым. Вы же Украину я... выбирали ну, для не того, меня. чтобы украинца спросить по истории, рассказать украинцу историю Украины. Вы же большой специалист. А -а -а. Вы же книжек начитались по истории. Не, Украины. я не большой специалист. мне вот интересно Так а какую же вы книжку читали по истории Украины? А вы какую читали? Историю Украины, представляете? Есть книжка такая. Могу вам Это, порекомендовать. А э, российские писал? авторы, доктор исторических, исторических наук, Данилевский, Москва. Татьяна Таирова Яковлева, доктор исторических наук Питер. Шубин, а, доктор, это коммунисты, доктор, это коммунисты, доктор, это коммунисты. доктор исторических наук. Шубин, но никогда не был коммунистом. Это люди, которые книжечка издана в 2015 году. Ну я же вам рассказываю. Зачем перебиваете? И четвертый еще и Мироненко. Четыре автора, три из них доктора исторических наук. Книжечка вышла в 2015 году для русскоязычных русских. Вы же надеюсь русско, Ну, зачем вы параллельно со мной общаетесь? Вы русско Русскоязычный русский гораздо больше чем... вы русскоязычный русский. Я да. надеюсь, я говорю просто вы русскоязычный русский. Я не спрашиваю вас, то что вы меня отвечаете. Я вас спрашиваю. Вы русскоговорящий русский? Я да, а... замечательно, 2015 год. Четыре русских э, автора, три из них доктор исторических наук, четвертый точно кандидат, может уже и докторскую защитил. Еще будут какие-то вопросы. Он еще живой, да? Еще они все живые. Они живее всех все живых и пишут, представляете, по истории Украины для русских. Чтобы русские знали, что такое Украина, есть такое государство а и этот, слушай, имеет свою историю. А, а, вопрос у меня, а как это самое, у вас это, конституция была Орлика, да? Она на каком языке? Была, была Конституция. Написана? На двух языках это была Конституция. Написано Есть латинский вариант и есть польский вариант. Да. Да. А я, думал, а я читал ее, она на русском была. Да что вы говорите? На русском. Покажите а мне. Казаки -то, казаки -казаки -то, Покажите -то, мне, на да да что -то, вы прыгаете, как лягушка по болоту. Покажите на мне оригинал казаки. на русском языке Конституции а вот забейте, Я то, уже вот забивал. Это перевод. А я вас Но... прошу показать Нет, оригинал на русском это языке. Оригинал давайте. Оригинал Пойдите, на русском оригинал. языке, покажите. Можете показать оригинал? Покажите оригинал, мне можете? на русском. Вы мне показали уже вы русские деньги. Мне показать, у вас есть под рукой, Смотрите. Русские вы деньги забить? вы мне вы уже показали. Да я не вы, собираюсь вы... вместо вас что-то себе вы доказывать. У вас немножко а логика. И можете, можете перекручено. Можете включить и Я ничего не оригинал. буду Вам включать информацию? и показывать. Нет оригинала на русском языке. Ну, тогда, а значит, если есть, ничья. пожалуйста, покажите. Тогда ничья. Тогда ничья. А, ничья. ничья. Все, не можете доказать. все. Да что ж я тебе буду доказывать? Если ты ничего доказать не можешь, и они так уверены в своей системе доказательств, что мне уже смешно. То я сердимся. То я нейтрально реагував на їхню дурость. тепер мені вже смішно, ти йому показуєш ось, а він каже, сам для себе найди і сам для себе покажи оригінал на русском язикі. Офігеть. То оригінал на так званій церковно славянській мові, які русські читають своєю мовою, тому що сучасна російська мова базується літературна мова. На церковнослов'янській мові. Це скажіть спасія своєму Пушкіну, який з вашої церковнослов'янської мови зробив якусь ну, більш-менш доступну мову для читання широкими верствами населення Росії. О, історики, історики, історики. На кожному кроці історики. Які все читают, а я сам собі маю то доводить. Ну смешно. Ой, у меня философский вопрос. Философская тема или философский вопрос? Вопрос: может ли что-либо произойти в природе вопреки ее законам? Законы природы еще никто не нарушал. И не может нарушить, потому что природа, да. Это природа. Это все, что нас окружает. Поэтому все, что происходит, закономерно. Вы согласны с этим? В природе, да. В да. обществе нет. А общество это не часть природы. Нет. Общество не часть природы, к сожалению. То есть люди Природу это... описывает биология, общество описывает история, социология и другие гуманитарные науки. А человек... Биосоциальное существо с одной стороны, биологическое, с другой стороны, социальное. Но рассматривать общество с точки зрения рассматривать общество с точки зрения природы. Это ошибка. Эта ошибка была преодолена еще философами в конце 19 в начале двадцатого века. Это называлось ошибка социал дарвинизму когда философы рассматривали социальные вещи с точки зрения законов природы. Все уже так никто не рассматривает. То есть люди не стремятся разбогатеть, люди не стремятся... Богатство не есть детей. составной частью природы. У природы нет богатства. Я говорю, стремление человека, это закономерно или это случайно? Это уже социально. Так мы будем говорить о биологических законах или о каких-то социальных тенденциях? Законы природы, они социальные. Законы природы не социальные. Это называется социал-дарвинизм. От него отказались еще в начале 20 века. Вы где-то засели там в начале 20 века? Они мне, Но это они бывает, не это не страшно. Оно попустит. Они мне. они мне не авторитет. Оно попустит. Я понимаю, что для вас ничего не авторитет, кроме ваших собственных мыслей. Это как бы нормально. Я спрашиваю вопрос. Вам я же, вам отвечаю, нет. что нельзя переносить законы природы на общество, а вы пытаетесь мне доказать обратное. Но это ваше право, я же не против. То есть у людей нет ничего общего. Ничего не понял. Причем здесь у людей нету ничего общего. У нас есть общее, мы часть природы, мы писаем, извиняюсь, как и кушаем. Но от О -о -о. этого не знает, не значит, что О -о -о. общество писает. Как и ты кушает. Общество значит, другие тенденции. значит люди хотят есть? Кушать хотят люди? Да. Ну, но, это уже задуманное. Но не все хотят жрать, а кушать хотят все. Вот именно. Это уже закон природы. Нет, это закон все. природы, вот да. Людей. Вы пытаетесь перенести этот закон на общество. Общество жрать не может. Общество? Ну, да. Каждый член общества хочет жрать. Каждый общество член общества хочет... очень хочет да. кушать, и желательно три раза в день. Да. Поэтому каждый день в каждый город... Поэтому законы природы в обществе не работают. У вас еще какой-то есть философский интересный вопрос? Типа, что раньше появилась курица а, или ну, яйцо? Я понял. То есть человек это такое, что может и удавиться, и что-нибудь сотворить неразумное. Человек всякое может. Тут согласен как? с вами. А общество? И общество может действовать нелогично с нашей точки зрения. Но у общества свои тенденции развития, в отличие от законов природы. Ну да. Ну да. Но, ну, так большинство бывает. украинцев захотело хорошо жить. А, украинцы виноваты. И что? А вам какое дело? Вы что, украинец? Я так вижу, вы где-то в Севастополе живете. А почему мне нельзя жить в Севастополе? Нет, да, пожалуйста, я ж не против. Вы кто по этническому происхождению? Украинец, а русский. Я знаю, я никто. Я по Н Так сразу Мне Неотвратно эти законы о национальности. Я так и понял. Законом национальности да. нету. Вы опять-таки переносите законы природы на общество, но это бывает. Это это, Нет, от, ну, плохого, украинцы, это от плохого Это от плохого образования, ничего страшного, массово, У вас, кстати, какое образование? Инженерное. Ну просто А инженерное. Вам социологию не читали. А если читали, то советскую. Наверное, политэкономию, историю Кпсс. Не, меня немножко учили партполитработа в ну, войсках. Вот То о чем и, же да, я да. и говорю. Вот партполитработа да, вы еще помните. Да, Вам не что рассказывали, мы... что социал-дарвинизм давно преодолен? Нет? В советские времена. А, как вы, вы пропустили эту лекцию. Социал-дарвинизм. Уже... Социал а когда люди переносили законы природы на законы общества. Вам не говорили, что Маркс был против этого? Нет? Ну вам надо. же вам же марксистскую преподавали, надеюсь, философию? Или вы и тоже ее плохо освоили? Я, в общем, все украинцы захотели нас. Да а при чем это здесь закон. украинцы? Я спрашиваю, вы хорошо освоили марксистско-ленинскую философию или нет? Нет, конечно, мы. Нет, конечно, но лишь это прискорбно. Да. Надо лишь бы сдать. А надо было осваивать. Маркс-голова. Если бы Маркса читали, вы бы поняли, что сейчас Маркс. происходит. Да, Маркс, Карл который. Да. И Фридрих и, и Его сегодня на экспертизу отправили. Этот... Карла Маркса на экспертизу. Да, и оказалось, что он нахерачил свой манифест коммунистической партии в дикой злобе. И под в дикой злобе. Под шатство, ужас да. какой. Какой ужас. Кошмар просто. По пьяни. По пьяне. В дикой злобе, да. Я так и понял, что у вас с машиско-ленинской философией были проблемы в вашем военно-инженерном чем-то там вузе. А там преподаватели сами. Так, кто появился Мам... раньше? Курица или яйцо? Что вы скажете по этому вопросу? Я скажу, вопросу? что раньше появилась... То на каком этапе происходит это генное модификация? А ответа нет, я понял. Ответ будет. Сейчас я просто А потунуть, вы про генную модификацию мне расскажите. Да. Я надеюсь, э, вы специалист биологии. Изменение генома происходит в момент зачатия. Ух ты мать моя родная, даже такую. Да. То Так есть курица или яйцо появилось раньше? Значит, рождается курица. Курица или яйцо Вместе. появилось раньше? Раньше появилось, скажем. Ну да, яйцо, оно же яйцо. отличается А потом от из курицы, меня да. получилась курица. Я а понял, все, спасибо. У, у вас какой-то философский вопрос есть? В общем, я клоню к тому, что все, что происходит вокруг нас, все закономерно. И в том, то, что Россия... Я это уже есть, понял. Есть, да, да, войну начали, то это тоже Мы начали. Да, но, а, на какую территорию России мы напали и когда? Подскажите. А я могу словами... На какую да? территорию России? Мне не надо слова Клаузевица. Клаузевиц жил на сто с чем-то лет раньше, мы чем, мы напали. Вы, чем вы напали угрозь, на Украину. Вы на какую угрозь. территорию России? На, всю на какую территорию России? В каком году и в каком месяце напали ЗСУ? Есть ответ на этот вопрос? Есть. Слушаю, Когда Украина пошла в НАТО, пошла это уже в НАТО, вы напали. Да. Вот и ты пошел туда же. Ну, дальше цей концерт уже э, я не витримав. Як він бідний запутався ще бідний розумом. Як він заплутався э, в соціал-дервінізмі початку 20-го століття, з якого, до речі, виріс нацизм. От. А з марксистсько ленінською філософією так у своєму військовому навчальному закладі і не розібрався, то що з нього взяти, крім того, аналізу генома, як він каже, і той аналіз буде, ну, підкачають немножко. А к українцям вопроси є? Ні. А у мене к Росіянам куча питань, представляєте? Ровно. Мака... Ровно. Ровно. Например, какие? Например, чей Крым? Там мужчина, там что-то хочет со мной пообщаться. Чей Крым? Крым. Крым, а давай это. О, давай. Крым? Давай, только в кадр зайди. Я не могу, я тут занят. Чуть-чуть. Ничего страшного. Он женщина Крым? ответит. Как Крым вас зовут? России. Крым российский. С какого времени? А, ну, с, как Екатерина завоевала. А, как Екатерина завоевала? Ага, вы живете в Российской империи, надеюсь. Да нет. Да нет? А в какой вы стране живете? Да почему? Ну почему? Почему? Давай помню. В какой стране вы живете, девушка? Куда ж ты? Ты ж так пообщаться хотела.